Якутия – самый холодный населенный регион планеты. В этом крае вечной мерзлоты сосредоточено множество уникальных видов животных. И выше всех прочих, на ледяных вершинах якутских гор обитает Чубуку – самый снежный из снежных баранов. Горная охота на якутского снежного барана. В 2017 году горный охотник Сергей Мазуркевич поставил себе цель за один сезон добыть трофей каждого подвида снежного барана. На этот момент у него был взят камчатский, и за исключением запрещенного к добыче путаранского, ему оставалось добыть еще 5. В начале сезона в Магаданской области он берет колымского снежного барана. Сложнейшая дикая охота продолжается в Хабаровском крае, где целью команды становится охотский подвид. К сожалению, погода и ограниченное время не позволяют охотнику добыть достойный трофей. Охотник летит на Камчатку, в Корякский автономный округ, где в команде 2 опытных горных охотников добывают великолепный трофей корякского барана. Не теряя времени, охотник движется на границу с Чукотским автономным округом, где берет красивейшего барана, обитающего на Чукотке. После этого он возвращается за Охотским, которого не удалось взять 2 месяца назад. В итоге совершает выстрел по убегающему самцу на дистанцию 680 метров. Есть! Охотский! Якутский снежный баран, или Чубуку – последняя позиция в списке горного охотника. Для того, чтобы его добыть, необходимо отправиться на восток Якутии. До места охоты необходимо преодолеть более 7000 километров. Большую часть пути займет полет Екатеринбург-Якутск с пересадкой в Москве. По прибытии в аэропорт Якутска Сергея встречает Александр Моторин. Он и его брат Константин – организаторы охоты на якутского снежного барана. Мое охотничье хозяйство работает уже около 5 лет. Через нас прошло около 60 клиентов. В основном это были иностранцы. В этом году мы начали работать с клубом горных охотников. Все приезжали, все добыли, кто по 2, кто как. Оставшиеся 750 километров предстоит проехать на машине по известной федеральной автомобильной дороге Р-504, которая больше известна как Колымская трасса или дорога на костях. Это гигантская транспортная артерия длиной 2032 километра, протянувшаяся сквозь вечную мерзлоту от Якутска до Магадана. На своем пути трасса пересекает множество рек и озер. Зимой преодолевать их приходится по льду, что порой приводит к настоящим трагедиям. Очень трудно добраться, так как если в наледи машина встанет, 2-3 часа, если ее не вытащили, то, считай, по стеклу она там вмерзла, осталась до самой весны. Покрытие практически на всем протяжении трассы грунтово-щебеночное, но расслабляться нельзя. На обледеневших участках трассы нередко можно увидеть разбитые фуры. Строительство трассы, начатое в 1932 году, велось руками узников ГУЛАГа. С помощью одних лишь тачек, кирок и лопат враги народа строили дорогу для транспортировки угля и золота с местных рудников. Стройка была всесезонной. От непосильного рабского труда, холода и голода узники гибли массово. Мертвых клали прямо под полотно дороги. Именно поэтому трассу прозвали «дорогой на костях». Оставшиеся в живых рассказывают, что под этой дорогой через каждые 100 метров покоятся узники ГУЛАГа. Первый промежуточный пункт – поселок Хандга. Жара. Чай попьем. Здесь команда остановится на ночлег.
Якутия – самый большой, суровый и малонаселенный регион России. Более 40% его территории находится за Северным полярным кругом. Самая высокая точка региона – гора Победа – 3147 метров над уровнем моря. Зимой температура здесь опускается до минус 70 градусов по Цельсию. Экстремально низкая температура как раз является первой сложностью этой охоты. Охота это в ноябре становится немного интереснее, потому что баранов больше становится. Но в ноябре сложность только с климатическими условиями, потому что не все справляются с температурой 35 и 45 градусов, всякое может быть. В том числе оружие у многих такое, что замерзает, и люди просто физически не выносят. 5 утра мы отдохнули, насколько это удалось. Ну, по крайней мере, в теплой квартире по гостиничного типа. Нам предстоит проехать где-то порядка 280 километров до базы, где нам предстоит охота на якутского барана. Охота будет проходить близ золотого месторождения Нежданинское, которое, в свою очередь, находится в 200 километрах от села Оймякон, самого холодного населенного пункта мира. Тут у нас в чем плюс? Воздух сухой. Как оденешься, так и будешь себя чувствовать. 40 градусов. Вторая, незапланированная поездка за охотским снежным бараном очень сильно сдвинула график охотника. На охоту в Якутии он изначально закладывал 12 дней, половина из которых должна была уйти на дорогу. Теперь в распоряжении охотника всего 8 дней. А это значит, что на поиск и добычу якутского снежного барана отведено 2 дня. Стараемся под клиентов подгонять по срокам, по времени. Вроде как все пока получается. Через километров 40 Кирилл говорит, что можем наблюдать барана. Сейчас, в данный момент, по идее, они могут быть, так как гон идет. И надеемся, по крайней мере, увидеть пораньше их. Если нет, доберемся до лагеря. Вон они, вон они! Вот уже. Вон они, там! По пути к месту охоты команда остановилась на базе дорожных рабочих. Сейчас в этих местах ведется ремонт трассы. Время от времени здесь проходят буровзрывные работы. Но это никак не мешает 2 рогачам, которые, по утверждению дорожников, обитают по соседству. 2 рогача есть, ходят здесь. Сейчас, в данный момент, идет гон у барана. Еще дня 3-4, и в это время они собираются в табуны, до 50 штук даже бывает. То есть и выбор большой есть, а с другой стороны холодно. Кого ушли? Да, я видел, они там переводили. А по кромке леса надо посмотреть, потому что они спустились. Вторая остановка на пути к месту охоты – заброшенное село Нежданинское. Здесь находится одно из крупнейших месторождений золота в России. Все, шагай давай. Впервые золото было найдено в этих местах в 1951 году, и к 1993 году в поселке проживало уже более 2000 человек. Очень скоро он перестал существовать. Производство было признано неэффективным, и финансирование было приостановлено. Сейчас на месторождении еще ведутся какие-то работы, но в целом Нежданинское – это поселок-призрак. Впрочем, из труб некоторых домов до сих пор валит дым. О, ты чё, ёб насос, здоровайся. Я зашел, здоровался. Там дядя Петя, местный товарищ, наш мужик. Хорошо. 6 штук, говорит, красавцы, стоят, ходят. Дядя Петя – местный сторожил. На своем грузовике он поможет команде преодолеть последние 80 километров пути, самую сложную часть маршрута. Минус 36. Терпимо. Мороз сухой. Ребята обещают, что там, где лагерь, потеплее, чем здесь. На севере так делается. Сейчас 2 стекла делаем, Урал загреваем, все и поперли. Собирать наледи. Последние 80 километров проходят вверх по руслу горной реки. Двигаться одному, даже на самом проходимом автомобиле, очень опасно. Провалившийся под лед автомобиль полностью промерзает в считанные минуты. И если его не достать сразу, дальше он уже не поедет. 3 автомобиля будут двигаться вместе, подстраховывая друг друга. И в случае, если застрянет один, 2 других придут ему на выручку. Саня, сюда иди. Мужиков в курс иди поставь.
план действий. Планы изменились. Здесь еще. Да, потому что смысл начал. Ну, что-то мы проедем, час меняется. А самый сейчас трудный тут 20 километров на литр проехать. Да. В 6 утра встаем, и все, построим. Кушаем, спим. Сейчас мы пока загрузимся, все приготовим, утром, чтобы только пух и поехали. Местный житель любезно предоставил нам это жилище свое, где мы должны скоротать порядка 12 часов до 5 утра. В 5 утра у нас сбор в другой лачуге. Короткий световой день подходил к концу. Двигаться ночью по экстремальному пути слишком опасно. В результате весь завтрашний день может быть потрачен на его преодоление. В этом случае на охоту останется всего один и без того короткий день. Тяжелая логистика – это вторая главная сложность этой охоты. С первыми лучами солнца команда начала подготовку машин. 66-й Land Cruiser всю ночь работали на холостом ходу. Старый Урал дяди Пети загрузили и утеплили вторыми стеклами. Теперь его оставалось только завести. Видишь, лучше под 40. А вот вчера я вообще его разогреть, пускай калматил бы стоял. А мы, видишь, с утра начали, а он сейчас, тяжело крутит. Аккумуляторы холодные, все холодное. Древняя колымага никак не хотела заводиться. А сильно нельзя тоже, чтобы он на холодного заводить его. Где-то что-то как-то, не так пойдет. Чтобы подольше масло нагреем конкретно, чтобы он прям раз, схватит сейчас. В конце концов, в начале 9 утра советский вездеход начал подавать признаки жизни. Наконец, машина заработала. Нормально! Как правило, содержание золота сопровождает содержание свинца, всей остальной таблицы Менделеева. Думаю, отсюда стоит быстрее уехать. Не думаю, что для организма все, что содержится в этих горах, полезно. Чтобы избежать проблем с нехваткой топлива, машину загрузили максимальным количеством солярки. Ставьте, мать, что в мази, я с хаты вожу. И ровно в 9 часов утра команда двинулась в путь. Температура ночью была минус 45, реку не сковывает. Течение не дает схватиться льду. Жизнь в условиях экстремально низких температур диктует подчас весьма своеобразные правила. Этот старый грузовик, к примеру, напрочь лишен тормозов. Замедлить движение и остановить его можно только применяя торможение двигателем. Отсутствие тормозов исключает примерзание тормозных колодок в условиях частого движения по воде. А наледь это такая коварная штука, вроде как есть лед, а в другом случае его как бы и нет. Получается внизу каша, лед, потом прослойка, вода и тонкая корка сантиметров 20-30 льда. В нее проваливаешься, ни зад, ни вперед, и все. И ни домкрат не поставить, ни лебедку не зацепить. Так там остаешься. На джипе, скорее всего, не пройдем. Урал, да, нормально для такого. О, трещина. Здесь не проедешь, под нами уже треснуло. И все-таки тонкий лед не выдержал веса внедорожника. Глубина оказалась небольшой, но автомобиль необходимо было вытаскивать как можно скорее. Вмерзшие в лед автомобили – картина довольно привычная для Якутии. Те, кому не посчастливилось попасть в этот ледяной капкан, вынуждены оставлять свои машины до весны. Пусть давануть, сейчас быстрее.
Вместо водки мы едим конфеты. Нормально? Вот и малютка проехала. Рулевой механизм внедорожника немедленно сковало льдом, и некоторое время ушло на то, чтобы вернуть автомобилю возможность поворачивать. Да, такой охоты у нас еще не было, ледяной. На преодоление последних 80 километров у команды ушло 7 часов. Машины застревали одна за другой. Даже мощный Урал несколько раз оказывался в безвыходном положении. Сапоги где дядь Петя? И охотникам приходилось вытаскивать рычащего 8-тонного зверя. ГАЗ-66 лучше всего справлялся со своей задачей. Шишига с легкостью преодолевал самые сложные участки. Глубоковато. Японский джип тоже держался молодцом. Конечно, проедет. Но иногда приходилось останавливаться и расчищать ему путь от крупных валунов. Четыре дня. Самая длинная за всю историю логистика до места охоты. Клыки вот такие. Черный маленький. И стесанные, понимаешь? Как напильник. Острый, да? Да. А бил я их, это до ужаса. Сколько их перебил, вот этих кабанов. С ружья. Ну, вроде мы разместились, вещи разложили. В 5 часов утра подъем, в 5:30 завтрак и в 6 начинаем собираться, выдвигаться. А пока у нас вот такие вот условия в лесу. Может быть и не очень красиво, но зато тепло, комфортно. Можно как-то жить и дышать даже. А то аж в 44 кислорода, можно сказать, не хватает уже. Сложная была дорога. Посмотрим, насколько будет сложная охота. Команда разделилась. Сергей в сопровождении Константина и Василия выдвинулись на поиски снежного барана. Остальные ушли в противоположную сторону охотиться на лося. Он стоит. Пойдет нормально. Такой плотности популяции снежных баранов охотнику еще не доводилось наблюдать. В большинстве своем это были одиночки. Чуть позже охотники заметили группу из 4 баранов. 4 барана за той горой. 2 из них неплохие. Сейчас попробуем с левой стороны зайти, подняться на этот хребет и по хребту подползти. Там дистанция будет на метров 300-400. Ну, посмотрим, по месту будем ориентироваться. Толстороги в любой момент могли перевалить за хребет. Предстояло совершить быстрый 600-метровый подъем. Сделать это в зимней экипировке очень сложно. Тяжелый подъем. Много одежды, все мокрое уже. Ноги проскальзывают. Кошки вышли из строя у машины. Прокованные оказались. Слетели с ноги. Приходится идти так. Ноги замерзают тоже. Остальное тело все горит, как в бане. Сейчас главное не останавливаться. Мелким шагом идти, чтобы ноги разминались. Здорово. Что, нормально все? Тяжеловато. Да. Шоколадку будешь? Я тоже. Куст, видишь, он тот. Ну, сейчас там рюкзак снимаю, вползаю. И там найти их надо, они там где-то вот. Все.
Сергей начал приготовление к выстрелу. Все 4 барана находились на склоне. Ветра практически не было. Охотник замерил расстояние и угол наклона. Первого стреляй. Стрелка с целью разделяла 550 метров морозного разреженного воздуха. Сейчас пока в куче стоят. Охотник произвел все необходимые расчеты и сейчас был готов совершить выстрел. Но выстрела не последовало. Второе нажатие на спуск и снова щелчок. Охотник извлек затвор. Необходимо было немедленно его отогреть. Нормально все. А у Сереги карабин замерз. И руки, и ноги. Все замерзло в Якутии. Для этого ВДшка. И все. Сам механизм замерз. 560. Вот такая вот охота на якутского барана. Ну, сами определили, ноябрь месяц. Бараны тем временем поднялись чуть выше. Спустя 7 минут затвор по-прежнему был покрыт инеем. Баран упал и начал скатываться вниз по крутому склону. Попался. 460 метров. Один есть. Мне тоже ранили. Сразу после выстрела самец, стоявший за ним, как-то неестественно отпрыгнул. Похоже, он был ранен прошедшей на вылет пулей. Об этом говорил и тот факт, что после выстрела он побежал вниз по склону, в то время как 2 других двинулись наверх. Чтобы не рисковать, оставляя подранка, было принято решение его брать. Один упал, 3 идут. Бараны снова сошлись. Метров 400. Это который идет, да? Да, 495 метров. 2 сверху, 95. Есть. Да, слушай, ну карабин первый раз у меня такая. Серьезно? Первый раз. Карабин замерз, но все сделали правильно. Баран пытался подняться, но продолжал заваливаться и скатываться вниз по крутому склону. Молодец, хорошо стреляешь. 2 выстрела, 2 барана. Я нажимаю, а он не стреляет. Руки замерзли, затвор Руки замерзли, затвор замерз. Хорошо, они нас вежливо подождали. Спасибо ребятам. Василий. Не за что. Костя, спасибо большое. Убедил Всё. все стрельбы. А ты сомневался? Людям надо верить, ошибаться и снова верить. Смотрю на подъем вроде легкий, идешь вроде, пыхтишь, но идешь, смотрю, ну за мной. Слушай, у меня так, ноги ладно. замерзли. Первый раз в жизни с собой карабин не взял, свой. Убедил, говорит, не бери. Охота завершилась двойным успехом уже в первый день. Теперь остается только найти добытые трофеи. Оба добытых барана находились в одном месте, буквально в 10 метрах друг от друга. И действительно, у одного из них было 2 ранения. Ну да, попал. День клонился к закату. Сейчас мы не вытащим, не успеем. Подъезжаем быстро, когда бежим в распадок, забираем толпой. Охотники приняли решение спустить туши в лес, освежевать и оставить там до утра. Время 14:40. Буквально через час уже будет темно. Здесь фонарики смогут работать при минус 35 градусов. Но мы это сделали. 40-35 градусов. Горная охота тоже может быть с хорошим результатом. Для того, чтобы к мясу ночью не подошли хищники, Константин сооружает импровизированное пугало. А он просто голову опустил, думает. Вечером охотники встречаются на базе. Лосиная охота также прошла удачно. Тоже отстрелялись, поохотились. Кирилл и Александр добыли 2 крупных лосей. В принципе, вот это одна из самых быстрых и лучших охот была. На снегоходе минус 35, а не ждали, с базы идем. Итак, самая холодная горная охота завершилась успехом.
Цель, которую Сергей поставил в начале года, достигнута. Взяты все 5 достойных трофеев каждого подвида за один охотничий сезон. Труды охотника вознаграждены по заслугам. По итогам года клуб горных охотников вручил ему статуэтку «Снежные бараны России» бриллиантового уровня, Большой российский кубок горного охотника, а также специальный приз «Горный охотник» 2017 года, как охотнику, добывшему наибольшее количество трофеев за календарный год. Начало положено. Впереди новые непокоренные вершины. Зрелищные выстрелы. Есть! 735 метров! И уникальные трофеи.